Итак, добрый день, дорогие зрители. Хочу продемонстрировать вам, как я переделал емкость, в которую насыпается соль, которая помягчивает для стиральной машины как бы воду. Что я сделал? Выбросил соль, которая постоянно забивала мне тонкие фильтра пластмассовые машинки, которая останавливалась ночью и не стирала. Ну, напряг. Высыпал, помыл. Здесь поролоновая внизу прокладка. И от фильтра для питьевой воды старый, который год отработал по срокам эксплуатации, высыпал карбон. Тобто такой очистной наполнитель. Засыпал, закрутил, все. Имеем фильтр, который будет служить долго верой и правдой. Спасибо за внимание, надеюсь, вам поможет мое видео.